Студентське життя це не лише гристи, граніт науки у міжнародний день студента. Московий штурм молоді Лозівської філії Харківського автомобільно-дорожнього технікуму змінився на креативний відпочинок святковий концерт. Взагалі у цьому закладі в позавнавчальний час творче життя активно ворує. Тут розвивають свої здібності колективи художньої самодіяльності, які гідно можуть змагатися за першість. А, понятно.

замдиректора училища, профтех училища, 10 лет, потом 7 лет директором. И вот здесь уже сколько, 14 лет. На протяжении этих лет все равно все совершенствуется. Дети становятся более интеллектуальны, более такие развитые. Им подсказывать в их фантазии практически сегодня нечего, чтобы преподаватели тащили. Вот у меня есть Салима Максим. Здрасте. Когда поступал он сюда в техникум, то школа, в которой он учился, мне говорили, давай мы тебе трех студентов вместо одного дадим. Он гитарист, он пи поет прекрасно. И у нас было 85-летие образования Харьковского автомобильно-дорожного техникума. Я рада тому, что вот такие, как Максим, эти дети, мы поехали, нам дали минут 15 всего времени у нас для было, было для выступления. Но это было на урах, и благодаря вот этим деткам, вот таким, которые поехали туда, нас уже дети пошли в автобус, а вот Бегали меня, искали другие там и ректора, и директора, которые техникуму присутствовали. Говорили, где ты набираешь таких детей? Поэтому я рада, такие, что такие вот, как Максим, приходят. И я думаю, что действительно у него тоже что-то отложится, что зависит от него, как он себе студенческую жизнь построит. И как его друзья, как студенты. От них многое зависит. Не от того, как я буду организовывать, кривляться перед ними или преподаватели. Ну, у нас в техникуме есть много возможностей вообще развиваться. Вот даже наш актовый зал родной, он уже как дом для нас стал вторым. Мы после пар все бежим сюда, репетируем постоянно, учимся на много чего. В основном интересно вот после школы сравнительно студенческая жизнь чувствуется здесь очень хорошо и атмосфера вообще в техникуме в основном. Студенческая жизнь это такая ступенька взрослую жизнь уже как бы Студентські роки не забуваються і зберігаються надовго, бо це час активності, згуртованості та енергії, що відкривають багато можливостей. Про свої студентські роки згадують і ті, хто давно вже пройшов цей етап у своєму житті. Це все ну, те, що ми все. Мабуть, це було цікаво. але це не забуваємо, звісно, на час. коли був я студентом, було те саме, як зараз у студентів. Підготовка до сесії. написание шпаргалок. Веселля, когда день студента, мы тоже помню было, и в актовом зале нашего университета, и везде, то есть был как вот сегодня такой вот студенческий капустник, мы все веселились. Українські студенти відзначають цей день офіційно з 1999 року, коли вийшов відповідний указ президента. До речі, в Україні святкується ще один день студента 25 січня. На святі відзначили юнаків і дівчат за досягнення у навчанні та активну участь у громадському житті. Чекали солод і сюрпризи і на переможців конкурсу Осінні екібани, що проходив попередньо. Програма свята була цікавою тим, що в ній брали участь не лише студенти, але й викладачі. Вони найгірше проявляли на сцені свою акторську майстерність та звеселяли публіку. Нужно у зробити ремонт в кабіні. Плантливые. Умные. Дипломатичные. <плантливые> Надежные. Мы солдаты местного значения. Модель вечный студент 2014. Причем замучаем нас в для любого студента. Письменно, по телефону, а также устно. У нас очень хорошие преподаватели, веселые, тоже может пошутить. Хорошие преподаватели, они хорошо объясняют, они доступно объясняют. Преподаватели мы всех любим, они нас любят, они у нас самые лучшие. Студентам все равно быть легко, классно. Это здорово. Отлично, это наилучшие моменты нас. Из жизни, тем более в нашем техникуме. Да. Мы эти моменты никогда не забудем. И тем более еще много-много впереди.